Субтитры делал DimaTorzok За последние два года мы эту команду не могли обыграть, поэтому, естественно, что это принципиальный был матч, и в первую очередь для нас самих, потому что доказать, что мы можем играть в футбол, доказать, что мы сильнее, ну, наверное, после тяжесть, вот этой какой-то какой мандража, какого-то... Мы, мы сами для, для себя поставили какую-то цель, что эта команда уже непобедима. Поэтому сегодня мы доказали, да, где-то были удача на нашей стороне присутствовала. Ну, везет сильнейшему, поэтому я считаю, что мы одержали победу по заслугам. Я доволен девчонками. По большому счету, вы сами видели, что мы, наверное, должны были забивать не один мяч, а два-три мяча и... Где-то не повезло, где-то не, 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 не было завершения концовки, где-то хладнокровия не хватило. Но тут установку, ту которую мы давали, выполнили девчонки полностью на 100%. Я доволен, и командой на сегодня я доволен, да, где-то есть моменты, на которых нужно работать.